Добрый день, дорогие друзья! Ассалам алейкум всем! Вы на канале «Вкусная еда» с Хадиджей. По вашим просьбам, мои любимые подписчики, сегодня я буду готовить с вами классический рецепт Наполеона. Я знаю несколько рецептов, любимых мною, но сегодня начну именно с классического. Всем рекомендую его приготовить. Я очень надеюсь, что он вам понравится. Он очень вкусный. Итак, дорогие друзья, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне. Начинаем с приготовления теста. Продукты должны быть все холодные из холодильника. Вбиваем в миску 4 яйца, добавляем 1 грамм ванилина для запаха, для аромата, 1 чайную ложечку соли, добавляем уксус, 1,5 столовые ложечки 9% уксуса. Все хорошенько перемешиваем. В яичную смесь добавляем ледяную воду 220 мл. Хорошенько все перемешиваем и снова отправляем в холодильник. Тем временем готовим муку и масло. Масло 600 грамм, 82% жирности, ледяное, прямо из морозилки. И мука 750 грамм, высшего сорта, пшеничная, просеянная. Делаю углубление и сейчас мы будем перетирать на крупной терке масло. Вот на такой крупной терочке я буду перетирать масло. Очень важно обваливать масло мукой и натирать на крупной терке небольшими порциями, чтобы масло не комковалось, если мы хотим, чтобы у нас тесто получилось на самом деле слоистое и вкусное. Вот так смешиваем, снова обваливаем мукой и снова натираем на терочке. Итак, масло мы полностью перетерли все. И сейчас нужно вот так хорошенько взрыхлить, насытить кислородом и смешать масло до конца с мукой. Очень важно, чтобы все смешалось. Собираем все к серединке. Для того чтобы у нас было слоистое хрустящее тесто, нужно вот обязательно его вот так все хорошенько смешать. Руки теплые, поэтому все делаем быстро. А сейчас создаем кратер подготавливаем углубление, чтобы вылить сюда яичную смесь, которая у нас стоит в холодильнике. Аккуратно, деликатно выливаем смесь яичную. Я предварительно немножко сейчас ее смешаю, сболтаю и отправляем сюда, вот в этот наш кратер. Аккуратно все деликатно смешиваем к серединке. Замешивать тесто ни в коем случае нежелательно, если мы хотим, чтобы тесто было слоистое и хрустящее. Все собираем в серединочку в ком и делаем это все быстро. Тесто готово, я собрала его в такой прямоугольник, и удобно будет его потом разделывать. И сейчас я его в пакетик собираю и отправляем в холодильник минимум на 2 часа. Если есть возможность поставить на 4, будет вообще замечательно. Все, отправляем в холодильник. А тем временем пока будем готовить крем. А сейчас будем готовить заварной крем. В сотейник добавляем 1 литр молока, 3,2% жирности, добавляем немножко ванилина, можно ванильный сахар, добавляем сахар 300 грамм и сейчас все смешиваем. Ставим на большой огонь до растворения кристалликов сахара. Горячее молоко откладываем в сторону и сейчас 4 яйца вбиваем в отдельную миску. Хорошенько все взбиваем, Добавляем в яичную массу постепенно 120 грамм муки, так чтобы не было комочков, хорошенько вымешиваем. Вот до кремообразного состояния. Все хорошенько мешаем. Масса должна быть однородной и кремообразной. А сейчас порционно горячее молоко добавляем в смесь и все хорошенько вымешиваем до однородного состояния, пока все молоко не добавим. в эту же смесь сейчас добавляем 10-15 грамм ванильного сахара и все хорошенько перемешиваем. А сейчас обе массы соединяем аккуратно и снова ставим на газ. Нам нужно, чтобы эта масса загустела. А сейчас заварной крем ставим на средний огонь, постоянно помешиваем, не отходим от него. И до первых булек крем наш должен загустеть. Очень важно не доводить его до кипения. Как только появятся первые булечки, сразу снимаем с огня. Заварной крем готов, снимаем его с огня. Он получился густой, кремообразный, вот такой красивый. И чтобы он не заветривался, сейчас мы его накрываем полотенцем. А этим временем подготовим масло. Чтобы масло сливочное хорошо взбивалось, я взяла масло 350 грамм, 82% жирности. Нам нужно его хорошенечко размять рукой и отделить сыворотку. Вот чтобы, когда мы будем готовить крем, чтобы масло не свернулось. И сейчас масло нам нужно взбить до пышного белого состояния миксером. Тесто готово. Оно у нас полежало в холодильнике 3 часа. И сейчас вот я хорошенько подпыляю мукой. Разделю его на три части, две большие и одну небольшую. И сейчас мы будем раскатывать тесто. Очень важно, здесь есть такой секрет, ни в коем случае нельзя скатывать в шар. Если скатаете в шар тесто, или оно у вас где-то не получится, и вы снова его потом соберете, вы слоистость нарушите. Вот как тесто есть, вот так его и раскатываем. Раскатываем. Пласт раскатываем где-то толщиной в полтора-два миллиметра. Излишнюю муку убираем. И сейчас у меня вот такое блюдо прямоугольное, 19 на 30 сантиметров, и вырезаем пласты. Получается где-то 6 пластов. Обязательно перед выпеканием накалываем вилочкой. На противень не наносим масло, не наносим ничего. У нас и так пласты будут жирные. И выпекаем при температуре 200 градусов, 200-220 градусов, где-то 15-20 минут до золотистого цвета. Посмотрите, корж пропекся великолепно. Получается очень легкий, внутри слоистый, хрустящий. Просто прелесть. Запах стоит на кухне неимоверный. И продолжаем выпекать дальше наши коржи. Остатки теста вот в такие полосочки на противень выпекаем. Это у нас пойдет на посыпочку. Сейчас все нужно измельчить в крошку и будем обсыпать торт. Шесть коржей готовы. Они получились слоистые, хрустящие, изумительные. И сейчас мы продолжаем готовить крем. Достаем наш крем заварной. А даже под пленочкой он все равно умудряется немножко покрыться пленочкой. Хорошенько его сейчас перемешиваем. И будем соединять постепенно с масляным кремом, взбивая его. Нужно добиться нам пышного и однородного, хорошего крема. А сейчас масляный крем добавляем заварной крем порционно. Две ложечки добавляем заварного крема и хорошенько взбиваем до однородного состояния. Снова добавляем заварной крем и так до конца, пока масляный крем и заварной не соединятся в пышную однородную массу. крем готов. Он получился нежный, однородный, как облачко. Посмотрите, какой пушистый. Итак, начинаем собирать торт. Я взяла блюдо, которым вырезала пласты. Смазываю кремом. Хочу, чтобы все коржи были хорошо пропитаны. Вы можете на блюдо не наносить крем. По желанию. Я наношу. Итак, корж за коржом. Смазываем обильно кремом. И собираем наш Наполеон. А сейчас мы бока тоже хорошо смазали кремом и сверху посыпаем посыпочкой вот такими хлопьями полностью весь торт. Все, у меня все готово. Посмотрите, как красиво получается. И сверху я еще украшаю миндальными лепестками. Я считаю, что это очень нарядно и красиво. Кульминация, завершающий аккорд я украшаю вот такими гроздями красной смородины. Вы можете любыми другими ягодами украсить. Посмотрите, как оригинально получается. Рыжий классический Наполеон лепестки беленькие миндаля и красная яркая смородина. Итак, наш Наполеон готов. Посмотрите, какой он красивый получился. Ему, конечно, нужно еще в холодильнике постоять хотя бы часа два, чтобы он пропитался хорошо. Но у меня нет терпения, мне хочется его попробовать. Очень вкусно получился. Всем рекомендую его приготовить. Итак, дорогие друзья, если вы впервые на моем канале, обязательно подписывайтесь. Не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать новые видео. Если понравилось видео, ставьте лайк. Пишите в комментариях, как получается у вас. Делитесь моим видео со своими друзьями и близкими. Итак, я желаю вам всего самого наилучшего. Здоровья и до встречи на канале. Вкусные еда с Хадиджей. Пока-пока.